Так, ну что, новый день, новые автомобили. Honda Accord к нам приехала. 2005 года выпуска автомобиль. Приехал на ремонт рулевой рейки. Попозже видео покажу. В данный момент проверяем сразу жидкость гидроусилителя. Жидкость ГУРа. Видно, что в ней плавает стружечка. Ремонт рулевой рейки можно будет произвести, но гарантию на него мы дать не сможем, потому что насос гидроусилителя стружит, и его также нужно менять вместе с промывкой системы. С клиентом согласовано, будем это делать. Так, ну и продолжаем. Вид снизу. То, на что жалуется человек. Рейка рулевая потекла у него. Плюс ко всему, в рулевой рейке слева присутствует стук. Пыльник порван. С правой стороны у нас ситуация менее плачевная, но также видно, что пыльник запотевания имеет. Втулки стабилизатора у человека разбиты. Плюс ко всему человек привез шаровую опору и сайлент-блоки вон того правого верхнего рычага. Также их будем менять. Человек приехал со своими запчастями. Привез свои пыльники по желанию. И одну тягу рулевую, потому что одна тяга у него разболтана. Это также будем делать. Теперь остается нам снять рулевую рейку и отдать ее к нам на волшебное производство. Ребята ее будут разбирать и уже дефектовать полностью. Хомуты стоят, видите, какие, да? Это следствие не очень хорошего ремонта. Такие хомуты ставить нельзя на рулевую рейку. Поступила речь к нам с СТО Honda Accord 7. Вот, первичный осмотр проводим. Стоят непрофессиональные хомуты винтовые и на тяге, и на корпусе с обеих сторон. Вот. Рейка, видно, уже делалась, следы есть. То есть ремонтировалась. Что касаемо теч, с обеих сторон у нас идет. Рейка течет. Стук есть в зубчатой паре, люфт присутствует. Также вертикальный ход виден, очень ощутимый. Это сильный стук по неровностям. А также втулка справа у нас тоже имеет характерный ход, стук. Все, будем разбирать, смотреть дальше, устранять стуки, течь. Аккорд 7 у нас по-прежнему в работе. Разобрали рейку для полной дефектовки. Будем проверять вал набиения, посадочные места, поскольку рейка уже ремонтировалась. Затем отдается все в мойку и на токарные работы. После разбора рулевой рейки все детали были вымыты, обезжирены, после чего поступили в токарный цех. Здесь мы установили по центрам, чтобы проверить вал набиения с обеих сторон. Индикаторная стойка. Набиение меньше десятки у нас, порядка 8 соток, что является допуском, после чего мы можем спокойно передавать на шлифовку. Рулевую рейку перебрали. Остался минимальный зазор. Устранили стук со стороны распределителя. Рейка не стучит. Устранили стук со стороны втулки. Стука нет. Сейчас будем ставить на стенд, проверять. Рулевую рейку поставили на стенд. Крутится равномерно, плавно, без закусывания, заедания, посторонних звуков. Давление дает в одну сторону.
Также без нареканий в другую сторону. Стуков нет, течи нет. Все, рейка готова к эксплуатации.